Тут что хочешь. И рады и капы. Пострел! Дочка скучает, позвонила папе. Ясные штурмы они почти не заканчивались. Ну, сам часов я Яр там вообще, конечно, Адище, вот этот новый часик, его там кабами, солнцепеками просто стирают с лица земли. Тоже было в начале и танки, перли. Плюс богато было в певих с хлорпикрином, то есть закидывали газами дуже, дуже активно. Еще, еще, Две мины осталось. находимся на окраине часового яра здесь собственно уже два с половиной месяца находимся приехали как раз когда были такие самые напряженные эти сражения ну и вот с тех пор здесь стоим держим оборону там у нас есть часть линии обороны там как бы вот парни сражаются ну а мы и часового яра прикрываем огнем артиллерии минометной артиллерии, то есть уже нету тех того напряжения, тех накатов от России, что были еще там, скажем, месяц-полтора назад. Но все равно прессинг идет постоянный, то есть прорывы постоянные, накаты, пусть и малыми силами, но постоянные обстрелы. Ну, сам Часов Яр, там вообще, конечно, адище, вот этот новый часик его там кабами, солнцепеками просто стирают с лица от земли. То есть, ну, в России одна эта тактика. Своеобразный вид освободителей им сначала надо уничтожить все живое, а потом это оставшиеся руины можно освобождать.

А ви починали нам розказувати про часів Яр, поки вас не перебили? Про яр розказувати? Да? Про те, як ви в березні сюди зайшли? Так, да, да. так, як ти сюди заходив, розказував. Мама на машині завіз. Сюди. <рес> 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 за що я йому не сильно <рес> благодарен? <рес> так ми ну, я не знаю, <рес> як пояснити. Нас ночі завезли в погріб, поселили. <рес> А с утра начали нас обстреливать. Это все, что я помню. Тут тоже было в начале и танки, и перли. Ну и в целом тоже накаты были. Достаточно большой кусок леса. Получилось так, что потеряли. После того, как вывели отсюда Кракен на Харьков, завели другую бригаду или батальон, не знаю. То получается в новом часике тоже пошли небольшие продвижения тоже достаточно плотно сейчас працюють теж з санцепками, кабами. пытаются выбить максимально То есть их певиха перелетали на позицію там можна сказати каждую хвилину, каждые 2-3 хвилины плюс в певих хвилини. Тобто закидували газами дуже акт дуже активно. Зараз якось війна газових атак поменшало. Тоді ще ми тільки зайшли на позиції, ці у нас ну, ще там не було нормальних укриттів, тобто під постійним вогнем доводилось поражати ці позиції. піхоті тоді було дуже важко. Ну, плюс заходили вони майже кожного дня там, з якоюсь технікою, то там одна-дві коробочки, то іноді там, по п'ять-по сім. Один із техніки. І де, де якусь там, може, в влупить, якусь там в тур, а якась там третя, п'ята, да, і прорветься до позиції, там вже контактні бої. Виходять ну, тут дуже важко на цій мо на цій білянці. Ну, все, є. Так, ключ, Помоги, дивись? Дивись. винограды у нас тут что хочешь. и, и кабы. Боже, какие все разбиты. Да. да я его уволю. Я понял. Там он пошел. -то. Ну, все свои. Надо там пошел он сюда. Ну, а когда вы заехали, тут как это было? Я, не заезжал, все было более поспокойнее. Болі було зачищено, а сейчас уже розгулялися так, що вже понимаєш, там стодімо. Я скажу, вони убивають все, зачищають до нуля з піцом, щоб нас відсюди витащить. Ну так, Це виходить, по прямой, да, ну, але нам тут нормально буде пройти до центра, правильно? Ти представляє, яка це сила удару, так? сила воли ми прийшлися до одного з дитячих садочків, які були в морний час. Він вже суттєво поруйнований, тобто розбиті вікна, є дірки у стелі, перебиті міжповерхові сходи, але тут відчувається, що в цьому дитячому садочку дітей любили, у них було дуже цікаве дозвілля, ми знайшли окрему кімнату, типу, як з костюмерною. І що цікаво, дуже багато написів. Ну, є, звісно, матеріали російської книжки, зокрема, але дуже багато написів. Написи на стільчиках. Тобто, кому цей стільчик належав чий рушничок де висить, хто в них вихователька, хто за що відповідає, все це було українською мовою. Але в деяких шахтах навіть лишилося дитячі змінне. Ну так это шутка. Ну рассказывай, Так дела, солнышко. Ну вижу, дочка скучает. Дочка скучает, позвонила папе. Проснулась. Проснулась и сразу папе позвонила. Сейчас, сейчас, потом оближусь. Я вообще не знаю, как это делать, но попробую. Да нет, они не, открывала, открывал, слышь, это. А чешу что там, понял, Фас? Мама ж не вылизывает шерма. Молодец, молодец. Она его сейчас унесет, мы хоть в ящик положим. Это. Иди, хорош. Ах ты бандит. Ваша, кто она зовет вон. О, бля, раз, поперла, смотри. Ох, она их Куда же понесла? А какой характер наступив россиян заразу? Як вони наступают? чем идут? Як идут? Ну, в основном это накаты пехотные. То есть, ну, на нашем направлении, именно Пехота, которая накапливается потихоньку, там где-то заползает в домдаже. Потом, когда они уже ну, накопили какую-то критическую массу, пытаются ну, прощупать То есть подходят к позициям за счет зеленки. Сейчас уже листья позволяют. И пытаются прощупывать, ну, то есть навязывать с руковые бои. После этого, ну как правило, пехота отвечает, подтягивает артиллерию. Артиллерия насыпает с воздуха. Плюс там сбросы подключаются. Ну, зачастую, либо они понимают, что здесь все схвачено, все, граница под замком и откатывается, либо там уже понеся потери какие-то откатываются. Ну и за день хватает таких накатов. Накатов 5 может быть ну, спокойно. Но зачастую они еще в последнее время стараются синхронизовать по времени атаки. то есть, сразу наступать в нескольких местах. Что артиллерия типа потерялась, там не знала куда кого прикрывать, чтобы внести дезорганизацию. А технику его найдете? Заходят, ну, сейчас уже То есть они когда прорывались к новому часовому я, очень много техники оставили там в полях. Сейчас они уже туда прорвались, как бы у них там есть уже тропинки для часа лояра. технику редко залучают. Ну, техника у них это основные баги, мотоциклы, то есть это для подвоза быка, еды. Подъезды уже заминировали, минирование работает прекрасно. Заезжали танчики, не заехали. Да попали Заезжали танчики. Бойки. Бэхи тоже Каждый не заехали. Бэхи горели. То есть, в принципе дистанционное минирование с дронов работает отлично. Позакидывали. Нельзя пропускать. Если взять ему вершину, то дальше пойдет Константиновка и таким образом они весь Донецк и заберут потихоньку. Поэтому у нас стоят до последнего. С чем вы тут работаете? С какой оружием? Ну, мы минометная батарея. В основном работаем на минометах. Ну, По ну, координатам. Сколько сейчас мины 120-го, например, в день вы можете себе позволить выпустить? Да, по-разному. Да, такие дни, что в 120-х и вообще выстрела не делаем. сегодня утром Сумижный, сумижный, на батарее батарея было 24 пострела. Как бы отталкиваемся Давай. от того, что есть. Там есть 80 е ага, работаем я, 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 я. преимущественно 80 -ми. Есть там 120-е. 120, -е. 120, -е. 120 -е. они, конечно, более весомый аргумент на поле боя. Когда такое прилетает, там уже как правило не до штурмов. Да. Противник откатывается. 82-й надо работать более филигранно, чтобы добиться того же эффекта. Да, да, давай первый. Так, Митя, Митя, Митя. Ветер сильный? Очень. 10 метров в секунду. Плюс, плюс. Сэмпай, мы готовы работать. Кто честь рисует?

Это наш дрон? Да! <свят> Наверное. Скажем так, 90% наш и 10% не да. Пострел! А про что вы думаете, когда вы стреляете из миномета? Про девок. <laughs> До дому, да. Одни про все про дом думают. Ну, там еще две мины осталось. Две мины осталось. Не щелк, бля. Поля хвалит, да. Ну, на выдане. Пострел! Побачим, завтра в ТикТоке уже все будут крутые. С таким прицелом. Паті, мама ішла! <соценно> мама Так, Походу прогнали ми. До комусь. У нас с усі потужності впираються в наявність боєприпасів. Якщо є боєприпаси, то потужні. <соценно> Хлопці казали, що як тільки ви сюди заїхали, то можна було і 50-70 вистріляти. Так, так, да. ну, Тоді взагалі там, ну, м'ясні штурми вони майже не закінчувались. Тільки, там, тільки полягло там, їх чоловік 15-10, ну, ще й лежать тіла, вже по тим тілам бігуть наступні, наступні. І, ну, тоді ні, оборону було держати дуже важко. Ну і у хлопцев на позиции заканчивалось БК, потому что ну, настолько интенсивные бои шли, что, что стрелковые бои, что наши минометные, ну, не затихали. Там много. И больше 40, наверное. Мы шмаляли по, по 50 штук в день уже здесь. Ну, так вы с тобой заградительные херачили? Эти... Нет, это... с тобой мы до этого... Тоже, там Много уходило в мінді. Це 120-го? З да. 40 до Плюс... 50-ті, бо ми тоді по. Много, много. А зараз як з БК? З БК хуже стало. Хуже це 10 на день. Секретна інформація. Що ви випитуєте все, блин. Знаешь, ему можно рассказывать, что нельзя. Слышь, мы сейчас тут наговорим на это. Да, на срок. Вырезать это. Уже по А Потому что он пойдет, меня только замажьте, если не будет. Замажьте. И про комбата хорошие начинай давай. Какие хорошие у нас давай. Как ты скучаешь за ним? блин! по факту не идет с снайперским оружием, он идет как для квадратов больше, но бывает так, что и в окоп закидываем и не одну подряд, хотя это парадокс и такого в принципе практически невозможно сделать. Ну, стараемся делать невозможное, так сказать. Я так понимаю, что ресурсов протеваться мином этому по квадратах у нас нет? Засыпать квадраты нету. Работаем в основном, стараемся точечно. То есть первую кинули, увидели, подвелись. И вот плюс-минус стараемся поражать цели второй-третьей мины, потому что... Такого ресурса, как пишет книжка, там на укрытую пехоту там 300 мин, и это идет не с одного орудия, у нас нету таких ресурсов. Сюда оставляется прицел. Всякий виминовать кажется, не Не-не, это фин. Финский миномет калибра удобно в работе все компактно аккуратно вот не такие мешечки как на радянских не -не, есть и мешочки у нас есть и такие есть используем больше пластик чтобы радянский поэкономить Бо их можно и на другие да вот взрыватель откручивается толпасек детонации оно падает, взрывается и оккупантам смерть. Один мешочек это сколько? Километр. Вот мы сейчас три километра, два с половиной. О, а тут так подать. И... А сколько мы баки? 59. Уже больше, уже с половиной. А, то вы скоро придете на заслуженный отпечинок. На заслуженную демобилизацию. Так <реклама> а что вообще 65? Меня ты покидаешь. Серьезно? Залышитесь тут? Я и так уже 8 лет в украинской. Куда? Шутите. Столько людей не служат, они живут. 65 в Украине люди не живут. Ты брось. У нас як? нас. Эти шли воевать раньше, это воевать силы сами. А сейчас ты годен, ты годен, больный и ты годен. Вот так и воюют. Просто знаете, как оно вроде, вот мобилизацию сделали, да? Вот чем они заинтересовали людей, чтобы пойти воевать даже? Вот. Не то, что там пойти воевать, защищать свою родину. Просто палка в один конец. Вход есть, выхода нет. И людей это не мотивирует. Прячется, текают. Просто ну, даже взять обычного заключенного, да? Вот он украл, там наделал беды. И он знает, сколько срок ему сидеть. И... А тут палка в один конец. Пришли добровольцами. А выхода без понятия как. 200-300 и зачем Ну мы как бы никуда не собираемся у нас. Как бы слава богу нет таких мыслей дурных. Там, текать где-то, прятаться. Просто уже надо это дело доделать до конца, как говорится. И просто, ну, не просто так же уже третий год тут боремся с ними. А у вас є діти? Так, дочка. Скільки років? Сім годиков тільки исполнилось. – А так тут саме більше за що переживаєш За сім'ю. Сім'ю не бачиш, жінку, дитину не бачиш. Хочеться до їх хоча б на їсті у п'ять побачити. Я хватило б і вернувся вже назад. Тобто ви свідомі того, що ще кілька років, три, п'ять, десять ви будете на війні? Возможно, все. Ну це самому Богу звісно. Розумієш. Тут же може бути один день, може ж і рік, а може і два. Тут може закінчитися за один день. Сьогодні ти живеш, завтра вже ні. А цього ніхто не застрахований. Ніхто. Які ти не куби, золотий би, опитний, научений, ніхто не застрахований. Це війна. Воно ну, зараз може хопа, прильот і немає. У меня брат поначалу тоже в АТО сорвался. Э, ушел, получается, с бурсы не доучился. Так сказать, до своего победного отвоевался. Тоже попали, грубо говоря, в одну бригаду, но в разные батальоны. Ну, так получилось, что 229... При штурме приютного достаточно крепко потрепало, мало что осталось от 229. Ну, вроде сейчас уже стабилизировался сам батальон, но уже больше с молодняком. Конец службы может быть либо одним, либо другим. То бишь, либо мы встретим победу, ну, либо я чуть раньше увижу брата. Вот такое. У вас є діти? Так, да. син 12 років. Як ви думаєте, вашому сину доведеться воювати? Не дай Бог. Ми все зробимо для того, щоб наші діти цього не, не, не застали. Круще вже ми, ніж вже наші діти. Ми так на, переживалися, на багато що перетерпілися війною, сльозами, укриттям, підвалами вже. От і все. Другого. Шансу вже немає і виходу немає. Ну нема куди йти. На своїй землі. що вертатися нам і вбігає, і бігти нема куди. Жалко, звісно, що так. Розрухи, скільки трупів, скільки сімейних проблем, сколько всього, але по-другому не є. Взагалі не є по-другому.